Синоптики обещают, что зима будет очень холодной, а батареи опять не теплее моей ладошки. Похоже, придется покупать обогреватель. Вот только не вредны ли они? Если холодно, что делать? Пользоваться нагревателями. Они могут сжигать кислород в воздухе, который окружает человека и который они нагревают. Там практически ничего не происходит, никакой. Если что и сгорает, то это пыль. Вот. С другой стороны, воздух сильно сушится. Да, желательно увлажнять. Причем это можно использовать просто. Взять влажное полотенце на батарею, допустим. Если правильно пользоваться, грамотно, а есть инструкции на этот счет, то все будет в порядке. Наука дает добро. Теперь выясним, какой из обогревателей самый теплый и экономный. Коллеги возможности испытать теплых помощников обрадовались. Каждый принес из дома любимую грелку. Масляный обогреватель, потому что он равномерно нагревает квартиру, и тепло не в какой-то конкретно одной стороне, а во всей комнате становится. У инфракрасного обогревателя тоже нашлись поклонники. Во-первых, очень привлекла доступная цена. Во-вторых, очень компактный. Можно легко убрать на зиму. А кому-то вполне достаточно тепловентилятора. Тепла хватает, правда, не на всю квартиру, а в районе 1 метра примерно. Когда сидишь на кресле, смотришь телевизор, и это вполне хватает, чтобы не замерзли ноги. Битву титанов устроим в экстремальных условиях. Распахнем окна настежь и запустим в комнату зимнюю стужу. А потом посмотрим, как прогреет ее каждый обогреватель. Самый легкий способ мгновенно нагреть комнату – включить электровентилятор. Он и стоит недорого, и устроен просто, и места мало занимает. Внутри нагревается металлическая спираль, а лопасти вентилятора равномерно рассеивают тепло по помещению. Тепловентилятор – это бытовой прибор, который требует присмотра. То есть без присмотра такой прибор не оставить. Заставим его поработать, раскочегарим на полную катушку. Комнату тут же заполняет запах тлеющей пыли. И шума от самого маленького из испытуемых оказалось больше, чем тепла. За 30 минут комната прогрелась всего на 1 градус. Масляные радиаторы очень популярны, но практически неподъемны, поэтому вот эти колесики – важный элемент конструкции. Его задача – нагреть воздух в помещении, но конвекции он не создает, так что в дальнем углу комнаты, пожалуй, жарко не будет. Распаляется аппарат очень долго. Если нужно согреться немедленно, он точно не помощник. В нашем испытании тоже не лучший результат. Потеплело всего на 1,7 градуса. Электроконвектор, судя по размеру, маленький тепловой заводик. Внутри него нагревательный элемент. Проходя снизу, холодный воздух нагревается и по закону физики поднимается кверху, создает направленный поток. На старте конвектор замешкался, но уже через 20 секунд прогрелся и начал выдавать точно в потолок плотный поток теплого воздуха. Электроконвектор чем хорош? То, что у него есть много преимуществ. Он не сушит воздух, не сжигает кислород, пожаробезопасный, не требует присмотра. К концу испытания температура воздуха поднялась на 4,8 градуса. Инфракрасный обогреватель работает несколько необычным образом. Он нагревает предметы, которые находятся рядом, и уже они отдают тепло воздуху. Здесь главное – нагревательный элемент-излучатель. Термостат поддерживает заданную температуру, а специальные датчики отключают прибор при опрокидывании или перегреве. Практически сразу лампы накалились до красна, и в комнату хлынуло живительное тепло. И КПД выдает неплохой. За полчаса комната прогрелась на 4,8 градуса. К концу испытаний в комнате стало жарко, как в Ташкенте. Стянув валенки и шапки, вычисляем победителя. В несомненные лидеры выбились конвектор и инфракрасный обогреватель. Впрочем, последний стоит в 2 раза дешевле, и гонять его ночь напролет выгоднее, но он при этом опаснее. Оставлять без присмотра нельзя. КПД масляного обогревателя на 2-м месте, но он и стоит дорого, и счетчик мотает «будь здоров». Для кошелька это черная дыра. Хваленый тепловентилятор достойно проявить себя не смог. Он подойдет разве что для работы в паре, например, с конвектором. Необходимо следить за чистотой обогревателя, в том числе очищать его от пыли, так как пыль имеет свойство самовозгораться. Не допускать, конечно же, детей
к использованию обогревателя, не оставлять его на ночь, не допускается сушить на нем вещи. Как правило, наибольшую опасность представляют обогреватели с открытой спиралью или с открытым нагревающим элементом.